Камбажап-Цыбиков. Избранные труды. Часть 12. Дзангхава и его сочинение Ламрим Чинпо. К 50 годам жизни слава Дзангхавы настолько распространилась, что замечательные представители существующих сект, например, Хайдуб Гылык-Балсан, который отличился своими успехами в секте Сакья, тогда еще молодой 23-летний человек, пришел к Дзангхаве и, следовав за ним неотлучно, впоследствии сделался даровитым писателем и очень энергичным, самоотверженным распространителем и защитником новой желтошапочной секты Дзангхавы. Кроме того, около того времени Дзангхава получает первое приглашение от минского императора Китая Юнло явиться в Пекин. Впрочем, он ответил очень почтительным письмом, но отказался от такой поездки вследствие болезни. Свое письмо он сопроводил подарками, состоящими из священных предметов. В 12 году правления Юнло им было получено второе приглашение с просьбой в случае отказа прислать лучшего из учеников. Поехал один из них, Джемчон Чойрдже. Император при свидании с ним изложил цель своего приглашения. По словам биографов, приглашенный должен был осчастливить всех живых существ мира, распространить учение Будды, способствовать выпадению дождей, урожаю плодов и хлебных посевов, отсутствию у людей эпидемии, прекращению безвременных смертей и страданий, наступлению приятного счастья. Хотя император так изложил свои требования, он едва ли не имел дальнейшей цели смягчения через буддийских проповедников суровых нравов монголов. Воинственность и буйный характер коих постоянно беспокоили границы Китая. Такая цель, по-видимому, постоянно была у минских императоров. Так, в год желтоватой курицы, это 1426 год, император Сюнде через нарочного снова пригласил Джамчен Чойрдже, которому уже не было суждено возвратиться на родину живым. Он умер в Пекине или на обратном пути в год Синей Зайчихи, то есть в 1435 году, в глубокой старости. О том, что в политику Минской династии входило обращение монголов в буддизм, видно из доклада генерал-губернатора более поздней эпохи Ван Чунгу, который не преминул обратить внимание правительства на религиозные стремления монгольского князя Алтанхана. Он советовал всячески помогать распространению буддизма среди кочевников, так как эта религия предписывает воздержание от кровопролития, раскаяние в грехах и вообще добродетельное поведение. К этому времени, это 1408 год, у Дзангхавы оказалось такое громадное влияние и большие материальные средства, что он задумал сделать реформы в обрядовой стороне религии. До него обрядность не имела надлежащего величия, и предметы почитания были в пренебрежении или запущенности. В особенности это относилось к указанным выше храмам Джу, где поселились нищие. Они разводили костры и клали грязную одежду и мешки с мукой в почитаемых местах. Для очищения от них он прибег к следующей хитрости. Ученикам приказал приготовить обильный обед на берегу реки Уйчу, протекающей в некотором отдалении от Лхасы. На этот обед позвали и неимущих. Конечно, пришли все нищие. Тогда их пожитки выбросили из храмов, храмы закрыли, а ключи передали местному князю с просьбой отремонтировать запущенные помещения. Последний распорядился исполнить просьбу из-за своего благоговения перед буддизмом. В
В первый день следующего года коровы Дзонхава делает очень большую реформу в культе иконографии. Это 1409 год. Он золотит статуи Джу и надевает на них дорогие короны и мантии. Теперь голые статуи древнего индийского аскета-мудреца облачены в короны и мантии. Вместе с этим он ввел такие же мантии и шапки у высшего духовенства. Вообще Дзонхава, по-видимому, был человек с громадными художественными способностями. Так биография его повествует следующее. Живописцы, желая нарисовать 35 Будд, не знали, как это сделать, так как в оригинальных творениях ничего не сказано об этом. Когда об этом сказали Дзонхаве, он помолился, увидел всех их наяву и указал, какого цвета и в каком положении нужно рисовать каждого из них. В этом же году он установил чтение молитв в Лхасском храме Джу всеми духовными окрестных монастырей. Этот обряд существует до сих пор. Гюк в своем цитированном выше сочинении упоминает, как известно, большое сходство предметов культа ламаитов с католическими. Причину сходства он находит в том, что с давних пор в Среднюю Азию проникало христианство в вероучении католическом. При этом он указывает на легенду об учителе Дзонхавы из далекого Запада. Потанин записал несколько легенд о Дзонхаве на его родине. Здесь он слышал, что первое время в Центральном Тибете несколько чуждались его как пришельца и прозвали Амдосским большеносом. Далее в разных вариациях рассказывается о том недоверии, которое было, по-видимому, обнаружено к Дзонхаве в первое время. Легенды обыкновенно путают лица и события, например, называют Джасырджи и Кедюджи как одновременно явившихся к Дзонхаве и сначала отнесшихся к нему скептически. Так записал Потанин в произношении восточных тибетцев имена двух самых близких учеников Дзонхавы Джалсабчерджи и Хайдубче. Я во время своего путешествия также слышал в Лхасе, что товарищи звали Дзонхаву Амдосским большеносом, а затем и легенду об его обжорстве, по которой будто бы он обедал каждый день у товарищей. Последняя легенда говорит только о том, что первоначально он был очень беден и питался у товарищей. Судя по биографии Дзонхавы, он был очень красив, имел круглую голову, широкий лоб, брови мягкие, нос выдающийся, высокий, мочки ушей длинные, отвислые, длинные пальцы, тонкую талию, весьма красивые белые с черными зрачками глаза, подобные цветку кумуда. Относятся ли эти легенды, описывающие его наружность, к самому Дзонхаве или его учителю, трудно определить, но, по нашему мнению, в них прослеживается влияние на описание внешности основателя секты желтошапочников христианства по ереси Нестория, которое было распространено в те века в Средней Азии вплоть до районов Кукунора. Я уже в первом выпуске говорил о значении района родины Дзонхавы в деле сношения и смешения народов разных рас и культур. Учрежденное Дзонхавой в Лхасе богослужение с некоторыми перерывами продолжалось до времени пятого Далай-ламы, при котором она обратилась в постоянное служение, молельстве Джу и благопожелание свергнутым теперь маньчжурским императором. Богослужение продолжается от 3 до 22 дня первой луны Нового года. Так как в Китае более или менее отдыхают, то администрация самого многолюдного монастыря Брайбуна, придя в Лхасу, подчиняет город и жителей Центрального Тибета своей полной власти, налагая повинности и подати, а также верша суд и расправу. Вследствие массы произвола на это время пленения города монахами, жители его находятся в настоящем терроре. Ныне
на служение собирается около 7000 человек. В том же 1409 году, подбодряемый своими успехами, Дзонхава задумал основать собственный монастырь вдали от Лхасы, в 30 китайских ли на восток, на вершине довольно высокой горы Брок. Монастырь этот получил название Галдан. Новая секта также называлась сначала Галданской, но потом ее переиначили в Гелукпа. Под таким именем она известна и ныне. Большую часть остальной жизни Дзонхава провел в этом монастыре. Он, по-видимому, не отличался особенно хорошим здоровьем, и на 63-м году жизни, в 1419 году, это год земляной свиньи, 25 числа 10 луны, передав своим ученикам последнюю свою волю, скончался. Тело его хранится в особом субургане, находящемся в специальном здании в Галдане. Дух Дзонхавы, по поверью ламаитов, переселился в страну Тушита, и он явится 11-м будущим Буддой. Я изложил краткую биографию этого замечательного человека, начала 15 века по оригинальным данным, выпустив все более или менее легендарные, сверхъестественные в его жизни. Все сказания о замечательных людях в северном буддизме сопровождаются былями о необычайных явлениях, случившихся с ними. Так Дзонхаве после его усиленных стараний и призывных созерцаний стали являться во сне на его разные божества, кои советовали, что ему делать, или преподавали какое-нибудь учение. Особенно часто являлся Манджушри, который в северном буддизме представляется как божество трансцендентальной премудрости и красноречия. Европейские ученые уподобляют Манджушри древнегреческому Аполлону. В биографии Дзонхавы сказано, что когда он задумал написать последний отдел Ламрима, у него явилось сомнение, поймут ли его люди. Манджушри посоветовал написать, хотя и он предвидел, что польза для людей будет только посредственная. Таким образом, уже автором была высказана мысль о малодоступности последней части Ламрима, которая представляет наставление лишь для необыкновенно способных и развитых людей, как достичь сверхъестественного знания, называемого по-тибетски лхактон, по-монгольски улымжи-узул, то есть сверхвоззрение. На этом основании теперешние последователи ограничиваются изучением и применением в жизни первых частей, а в частности вся современная жизнь ламаитов объясняется всецело кругом наставлений для низшего разряда. Теперь обратимся к тому, в каком виде ныне является основанная новая секта. Часто у нас говорят, что Дзонхава – реформатор буддизма. Это неправильно. Реформа буддизма, или назвать так учение самого Будды Гаутамы, жившего за несколько веков до Рождества Христова, произошла со времени введения учения Махаяны и Тантры около V века. Новые школы развивались сначала в Индии, принимая те или иные оттенки. В IX веке с прибытием в Тибет философа Камала Шилы здесь начинает распространяться философское учение буддизма, а тантризм утвердился еще раньше, в период деятельности в Тибете Падмасамбхавы. Затем Дзонхаву называют основателем ламаизма. Этот эпитет, конечно, более приложим к нему, чем первый. Хотя ламаизм стал устанавливаться в Тибете с самого начала введения буддизма, и в особенности после появления учения Махаяны, а затем особенно развитие он получил еще при секте Кадампа, которая весьма высоко ставила значение наставников, но тогда еще не были учреждены ни такая община, ни такое развитие культа, какое появилось при Дзонхаве. Дзонхава развил еще более учение секты Кадампа, установил новые одеяния для духовенства,
и выработал церемониал служения. Развитие учения буддийской догматики состояло главным образом в создании им школы Цанит. Для него существовало изучение буддийской философии, но общинных школ, по-видимому, не было. Каждый, обучившись у какого-нибудь учителя, совершал так называемое учебное странствование, о чем сказано выше. Затем биографы упоминают о вызове на диспут хайдупом сакьякского ученого, который уклонился от дискуссии, чем дал торжество новой желтошапочной секте. Название «желтошапочное», говорят, дано было самим Дзанхавой, так как он распространил учение Винаи, последователи которой носили желтые шапки. Туган также опровергает сообщение автора известной истории секты Глукпа Санджэ Джамсо, современника пятого Далай-ламы, что Дзанхава ввел желтый цвет шапок против своей воли. Таким образом, появившаяся новая секта стала называться Гелукпа по названию монастыря, где она возникла, или Шаср, то есть желтошапочный, по цвету шапок одеяния прежних аскетов, винаистов или исполнителей предписаний Винаи. В этой новой секте объединены прежние секты, которые ранее придерживались сутры тантр не в совокупности, а в отдельности. Дзанхава еще при жизни поручил главным своим ученикам продолжать развитие и распространение его учения, которому было положено прочное основание учреждением 4 монастырей, о коих сказано ниже. Реформатор ламаизма лично назначил себе преемника в звании настоятеля монастыря Галдан. Должность эта со временем стала иметь значительное влияние на общие дела, как духовные, так и светские. Теперь уже насчитывается 86 или 87 наместников Дзанхавы. Должность эта достигается выслугой в известных почетных званиях 2 факультетов тантр в Галдане.